Тут будет камин. Тут дымоход метров 10, наверное, будет. Вот здесь приточная вентиляция. Какой камин будет, мы еще не знаем. Ну так расскажи, какой-то камин будет. А я знаю. Сейчас узнаем у заказчика. Ну что, какой камин делать будем? Давайте думать, блядь, подсказывайте, чё вы мозги ебете, подскажите, как, блядь, сделать это по красоте-то, ёб твою мать. Так что будем делать, Серега, по красоте? Ну, я здесь только вижу один, единственный вариант, один. And I'm feeling good. Like